Всем привет! Рада видеть вас на канале Beyond Borders. Здесь мы рассказываем про иммиграцию и делимся вдохновляющими историями переезда. И сегодня у нас тема про Францию, как эффективно сюда переехать и остаться через образование и карьеру. Поэтому в гостях у нас Элина, образовательный карьерный консультант и основательница компании Tell Me Panda. Элина, спасибо тебе большое, что согласилась дать интервью и поделиться своей экспертизой. Спасибо, что пригласили. Всем добрый день. Расскажи, пожалуйста, о себе, о своем пути переезда во Францию и как появился твой проект Tell Me Panda. С удовольствием. Моя история с Францией и с Парижем началась в 2014 году, когда я приехала сюда учиться по программе двойных дипломов от Высшей школы экономики в ECP бизнес-школу. У меня всегда была идея и мечта поучиться за рубежом. Не было мечты мигрировать и все время жить во Франции, но в бакалавриате мне было страшно, и я ни на какие программы обмена не поехала, и поняла, что магистратура — это мой последний шанс. Поэтому в целом я выбрала вот эту партнерскую программу. Я знала, что она очень классная и в международной среде. И, по сути, у меня уже была работа любимая на тот момент. Я написала код по собственному увольняюсь, но с тем, что я вернусь потом, и кто бы знал, что вот 11 лет спустя я окажусь здесь. То есть, по сути, моя история с Францией развивалась постепенно. Сначала подумала, почему бы не пройти стажировку, потом вторую, потом рабочий контракт, потом я долго искала работу, у меня кончилась виза, мне пришлось уехать из Франции, потом мне сделали оффер, я вернулась, и потом уже дошла до гражданства, и когда получила гражданство, я вот то, что я всегда знала, что я хочу быть предпринимателем. На тот момент уже у меня был блог, и там Лимпада начинала развиваться. Я делилась всем своим опытом по тому, как учиться во Франции, потом как я искала стажировки, работы. И, соответственно, уже когда получила гражданство, я уже основала компанию, чтобы полноценно помогать другим исполнять их мечты, пройти этот путь, делиться инсайдерской информацией и, конечно, грамотно выстраивать стратегии, потому что в Франции очень есть четкая система, есть правила, и пока вы эти правила не знаете, очень сложно. Как только вы их знаете, вы можете найти свой путь здесь и чувствовать себя хорошо, несмотря на все трудности миграции. Здорово, спасибо, что поделилась такой вдохновляющей историей. И ты сказала, на мой взгляд, ключевую мысль, что переезд во Францию — это действительно не краткосрочное решение, а целая стратегия. Да. Причем разрабатывать эту стратегию нужно в зависимости от конкретного профиля и индивидуальной ситуации. Давай обсудим сейчас основные стратегии, которые ты видишь на практике, на кейсах твоих клиентов, и в чем их основные особенности, плюсы, минусы. Пока начнем по верхам, а потом перейдем к обсуждению каждой из них в отдельности. Да, ну, самое простое, на мой взгляд, это, конечно, переезд через учебу. У нас в Helmy Panda примерно 50 на 50 процентов клиенты — это студенты, даже иногда старшеклассники, которые хотят сюда приехать на программу бакалавриата, или студенты бакалавриата, кто хочет учиться в магистратуре, или те, кто закончил магистратуру и здесь продолжит учиться. И 50% это специалисты, у которых уже 5, 10, даже иногда 15 лет опыта. Поэтому, конечно, в зависимости от того, какое у вас образование, какая у вас сфера, сколько у вас лет опыта, владения языками, ваши стратегии будут различаться. Поэтому действительно мы на личном сопровождении подбираем все под клиента. Самое главное, нужно понимать, какая у вас цель. Если у вас цель долгосрочно здесь остаться, и если вы не являетесь гражданином страны Евросоюза, да, то есть, соответственно, визовая стратегия для вас будет тоже очень важной. И нужно понимать, как одна виза переходит в другую, какие есть шансы их получить, и какие визы вы обратно не можете вернуться, да, то есть всегда, когда мы выстраиваем стратегию, это вот юридические аспекты, которые, соответственно, делают Да. коллеги, и с нашей стороны образование и карьера. Поскольку у нас это двойная компетенция, например, если вы выбираете программу образовательную, да, магистратуру, и мы знаем, что происходит на рынке труда, мы подбираем те программы, которые увеличат ваши шансы стать здесь востребованным. И также, когда к нам обращаются опытные специалисты, очень часто есть такой блок, что ну вот, после 30 учиться поздно, вообще никогда не поздно. Главное, чтобы программа была адаптирована под вас. То есть есть программы, которые рассчитаны на специалистов, у которых 15-20 лет опыта, там, в том числе 10 лет, например, управленческого. И вы попадаете в среду равных себе специалистов, и как раз-таки через нее уже открываете для себя там французский нетворк и какие-то двери, да, скрытый рынок труда, которые помогают вам здесь в дальнейшем остаться. То есть если говорить просто, да, переезд через получение высшего образования, либо переезд через работу, ну, конечно, это самый сложный кейс, мы это знаем, у нас есть такие клиенты,
которые, соответственно, не будучи во Франции, получили оффер, им сделали рабочие визы, но это очень сильно зависит от вашей сферы, от того, насколько вы уникальны, да, чтобы французская компания, международная компания во Франции, хотела сделать такой эффорт, да, усилие, чтобы выбрать именно вас, а не локального кандидата, у которого уже все хорошо, например, с языком и с документами. То есть это возможно, но это более сложная стратегия. И, конечно, в 2026 году ситуация на рынке труда не самая вдохновляющая, к сожалению. Вот, поэтому часто образование как раз помогает упростить путь интеграции. Здорово, очень структурировано и понятно, что у нас есть две основные стратегии — образование или карьера, но зачастую одно без другого не работает. Давай начнем тогда с первой стратегии образования, которая самая популярная. Мы обе с тобой прошли через именно Да. этот путь, поскольку учились во французских вузах. Расскажи, пожалуйста, с твоей точки зрения, в чем плюсы переезда через образование и в чем проблемы, подводные камни? А также один из самых популярных вопросов, который мы слышим: как эффективно выбрать вуз, который поможет вам затем успешно интегрироваться на рынке труда во Франции. Да, ну начнем с плюсов. Плюс очевидный. Во-первых, проще всего получить студенческую визу. Да, то Это есть правда. здесь чисто даже юридически вам проще переехать, когда вы уже поступили, вне зависимости от программы, да, если она долгосрочная. Во-вторых, вы выигрываете время выучить язык. И в целом миграция, адаптация достаточно сложный процесс, да, и поэтому если лучше всего приезжать уже с каким-то хотя бы базовым знанием французского, но если оно у вас еще не свободное, у вас есть вот это время во время учебы подтянуть. В-третьих, вы учитесь понимать, как функционирует французское общество, культурные коды, развиваете нетворк, заводите какие-то новые знакомства, которые не просто полезны для адаптации, а в том числе так прагматично для вашей карьеры, потому что здесь, конечно, во Франции, так же, как во многих странах, и логично, это все держится на нетворке. Да, в некоторые бизнес-школы, например, и высшие школы идут исключительно за нетворком. То есть для вас учеба, даже если вы считаете, что вам не стоит учиться и вы уже все знаете, это как раз-таки про то, что вы выстраиваете мостик к вашей дальнейшей карьере и выигрываете себе немножко время адаптироваться и влиться вот в это французское общество, потому что через учебу вы как раз понимаете, что работает, что не работает, как мыслят французы. Для меня это самое простое, и ну, на самом деле это очень классное студенческое время. Если честно, для меня это был очень такой яркий момент, особенно если это программа, где есть и французы, и международные студенты. Вы общаетесь с людьми со всего мира. Если это топовая программа, они супер амбициозные, талантливые, вы вместе делаете какие-то проекты, ну, это очень сильно обогащает. Здесь опять-таки сильно зависит от того, какая у вас специальность и куда вы идете. И важно помнить, что как раз-таки выбирая программу, вы погружаете себя в определенную среду. И здесь важно упомянуть о том, что французская система, она достаточно специфичная, и то, чего я не знала до переезда, что есть два мира, условно, есть мир университетов, университет, и есть мир высших школ, camp d'école. К высшим школам относятся бизнес-школы, инженерные школы, школы смешанного типа, международные отношения, политические науки. И в зависимости от того, в какой мир и такой бабл вы попадаете, будет отличаться все. Ваш процесс учебы, даже дедлайны поступления, требования к студентам, шансы на трудоустройство, даже стартовые зарплаты. То есть во Франции работодатели и рекрутеры очень сильно смотрят на ваш диплом, и по нему судят. То есть если в некоторых странах больше внимания уделяется вашему опыту и скиллам, это не значит, что во Франции не смотрят на скиллы и опыт, конечно, да, но диплом определяет. Чтобы дать вам пример, когда я училась, мой французский друг мне сказал: «Элина, ну ты найдешь стажировку, ты же из ECP». И для меня это было шоком, потому что он мне не сказал, что: «Элина, ты найдешь стажировку, потому что ты классная, у тебя есть опыт, у тебя есть владение языками». То есть имя школы идет перед тобой. И поскольку это была партнерская программа, я знала, что она сильная, мне в этом плане повезло, что я уже вход во французское общество у меня был, так скажем, с правильной двери, правильной, условно, да, который ценится здесь. Но я не подозревала, до какой степени это важно. То есть, когда ты говоришь из какой-то школы, действительно, например, зарплата на стажировке может сильно отличаться. Или даже когда ты ищешь квартиру, я говорила, что я из ECP, такие: «Вау, мой сын туда мечтает поступить», и как будто в этот момент я становилась более ценным кандидатом на квартиру. То есть это действительно вот такие вот внутренние коды, которые я узнавала постепенно, и здесь нет такого, что университет — это плохо, а высшая школа — хорошо. Нет, потому что есть какие-то дисциплины, которые вы можете изучать только в университетах, как юриспруденция. Поэтому вам очень важно понимать, что во Франции происходит в вашей сфере.
и выбирать самые топовые программы, потому что тогда вам, как иностранцу, будет проще дальше получить работу, которая будет с такой зарплатой, которая позволит получить рабочую визу и позволит Мгм. в дальнейшем получить натурализацию, да, гражданство. И даже если на данный момент, например, вы не можете себе по разным причинам позволить топовые программы, держать в голове, что хорошо, я сейчас поступлю на эти программы, но потом я буду перепоступать, или потом в магистратуру я поступлю там, на альтернанс, компания мне платит эти программы и так далее. То есть есть очень много вариантов, но надо понимать, какой самый здесь лучший путь в вашей сфере. Я вот всегда говорю, хочу подчеркнуть эту мысль, что чем сложнее ваш путь, тем проще вам будет потом в плане получения документов. А чем проще вы выбираете путь в начале, например, программа, которая не очень, Ценится. да, не очень ценится, или на которую легко поступить, которая на английском, и вам говорят, что вам не нужен французский, да, вам будет сложнее потом. Потому что вот во Франции оно все друг от друга зависит, и, конечно, хорошо бы это все узнать в начале пути, чтобы потом не мучиться и не быть вот в ситуации, когда виза истекает, вам нужно уезжать из страны, и вы чувствуете себя разбитым, и что ваши ожидания не оправдались. Такое, к сожалению, часто бывает. Да, я вообще полностью согласна, потому что я прошла тоже путь через образование, и все, что говорит Элина, я прочувствовала на собственном опыте, что действительно лучше выбрать программу сложнее, вуз сложнее и более такой требовательный вуз, который будет зато цениться работодателем, и действительно, может быть, пройти очень сложное обучение, сдать сложные экзамены, может быть, пройти какие-то сложности даже на этапе поступления, но это того стоит. Это все окупится, и работодатели будут намного лояльнее к вашей кандидатуре, Да. когда они увидят в резюме вот эти вот заветные названия Grandes Écoles или каких-то престижных французских вузов, университетов. Давай тогда перейдем ко второй стратегии переезда. Это переезд через карьеру, через работу и интеграцию на рынке труда Франции. Расскажи, пожалуйста, ты уже упомянула, что это довольно сложный путь, наименее популярный, наверное, менее популярный, чем путь через образование. Вообще для меня Франция — это такая страна студентов. Здесь очень много кто учится и переучивается. У меня есть друзья, которые получили по 3 образования в абсолютно разных сферах. Это абсолютно нормально, и это такой, скорее, культурный момент. А вот по поводу переезда через работу, я бы сказала, что тут, наоборот, больше сложностей, чем поступить в университеты. Мгм. Даже на моем собственном опыте через переезд в сфере юриспруденции. Тут вообще отдельная история. Расскажи, пожалуйста, какие такие глобально сложности ждут тех, кто пытается переехать сразу через карьеру, вне зависимости от сферы? И какие, возможно, ты дашь советы, чтобы минимизировать эти сложности Мгм. и облегчить путь Ну, смотрите, поступающим? здесь тоже могут быть разные варианты. Самый, конечно, простой вариант, если вы уже работаете в международной компании, и это такой самый желаемый всеми, и он возможный, когда вас переводят уже в офис во Франции. Соответственно, это действительно сильно все упрощает, потому что ваша компания вам помогает и с документами, и даже зачастую с квартирой, и вы переезжаете сюда уже с какой-то вашей стабильной зарплатой, и при этом в компанию, которую вы знаете и в которой вас ценят. Такие возможности, иногда это тоже может быть частью стратегии. Например, вы сейчас не работаете в такой компании, но вы можете подумать о том, что в вашей стране, где вы сейчас, устроиться, если там есть потенциал дальше перевестись во Францию. Редко, но бывает, и это, конечно, просто бинго. Вторая опция, тоже к нам приходят такие клиенты, если вы сюда приехали по личным обстоятельствам, у вас есть уже вид на жительство, который позволяет вам работать, но вы еще не знаете рынок труда. Вы уже здесь, и здесь, конечно, самое главное работать над вашим языком, да, французский подтягивать. Про англоязычные позиции тоже есть очень много мифов, и вроде как бы это логично, что часто я слышу, ну вот я не говорю по-французски, я говорю по-английски, поэтому я целюсь только в международной компании. Но проблема в том, что, во-первых, этих позиций очень мало, конкуренция за них очень большая, и даже в международных компаниях, даже на англоязычной позиции все равно часто требуется французский. То есть английский здесь воспринимается как плюс, что вы говорите по-французски, плюс вы еще классно говорите по-английски, а не наоборот. У нас есть клиенты, которые получали рабочие офферы без французского. Это есть, но очень мало. Как бы на это нельзя рассчитывать. Поэтому, если, например, вы находитесь уже во Франции, вам проще ходить на ивенты, развивать нетворк. Вам важно, самое главное, вот эта идея, знаете, не просто через сайты подавать и рассылать свое резюме, потому что это самое неэффективное. Вам нужно себя погрузить вот в вашу сферу, понять, как она работает, экосистема, какие компании, какие они проводят ивенты, говорить не только с HR-ами, рекрутерами, а именно с нанимающими менеджерами, с вашими коллегами, какая есть инсайдерская информация, потому что очень часто вот, то есть провести такой ресерч,
И когда вы собираете вот эту инсайдерскую информацию, во-первых, потом, если вас приглашают на собеседование, очень часто это тоже ваше резюме могут передать, и это повышает ваши шансы быть приглашенным на собеседование, вы можете это упомянуть, это делает вас более сильным кандидатом. То есть вы должны понимать не просто, куда вы хотите идти работать, а как эта сфера устроена именно во Франции. Иногда вы можете через вот эти разговоры понять, что в каких-то компаниях, не знаю, сейчас найм заморожен. Или наоборот, вот пока вакансий нет, но мы планируем открывать, присылать свое резюме. То есть есть такое понятие скрытый рынок труда, это когда вакансии вообще не публикуются, и цифры могут доходить до 50%, а чем выше ваша позиция, там дальше hidden market, да, вот марше каше, 70-80%. То есть если у вас нет нетворка, у вас даже вообще нет шанса узнать, что какая-то позиция есть. Если вы еще не находитесь во Франции, не говорите по-французски, у вас нет разрешения на работу, это самое сложное. И вот у нас есть такая звездная Кристина, про которую я всем рассказываю, потому что Кристина, когда к нам пришла, я ей сразу ей сказала, что у тебя нет французского языка, разрешения на работу, местного образования, и даже в целом у нее не было магистратуры. То есть законченный бакалавриат, но у нее было уже 5 лет профессионального опыта. Я ей сказала, что это очень будет сложно, ну, то есть сразу у нас нет иллюзий, мы снимаем. Но Кристина сделала потрясающую работу по поиску, и мы переделали резюме, и LinkedIn, и она очень активно и проактивно искала, и знала, чего хотела. И действительно, в ее опыте были те скиллы и те проекты, которые были нужны компании здесь во Франции. Они сделали ей, причем не просто паспортальон, а European Blue Cards. То есть Мгм. это самая талантливая карта. И, соответственно, она вот так вот приехала во Францию. То есть такое может быть, но еще раз подчеркну, эти шансы очень сильно зависят от вашей сферы. Да? То есть если вы, например, бухгалтер, и вы не говорите по-французски, по-английски, почему говорю бухгалтер? Потому что в этой сфере нужно здесь переучиваться, да, то как бы ваши шансы, что ваша компания сделает оффер и вас перевезет, но они очень стремятся к нулю. То есть здесь надо сначала сделать анализ вашего профиля, какие у вас есть преимущества и стоит ли вообще тратить время, да, и пытаться подаваться. Или, может быть, как раз-таки сюда приехать по разным визам, вот Мгм. как раз Валерия может вам в этом помочь, и уже здесь на месте смотреть, пойти поучиться, подучить язык, опять-таки развивать нетворк, и уже понять вообще, как реагирует на вас рынок труда. Но также у нас есть кейсы, когда действительно, например, кандидат владеет французским языком, но не находится во Франции без французского образования, соответственно, это еще и проще тоже получить вот эту паспорт талон, и компания делает усилия, да, для того, чтобы вас нанять, потому что у вас есть уникальные скиллы. То есть это возможно, и действительно это должна быть востребованная специальность, да, либо нехватка кадров в этой сфере во Франции, но чем больше у вас языков, чем больше у вас опыта, чем больше у вас нетворка, если у вас есть LinkedIn, который мы об этом поговорим, это Да. очень важно развивать, то, конечно, у вас больше шансов себя вот погрузить в этот бабл и здесь уже найти свое место во Франции. Да, я бы тут еще прокомментировала ко всем сложностям и необходимым действиям, которые нужно сделать для того, чтобы переехать по работе, как Элина все правильно изложила. Я бы хотела прокомментировать со стороны иммиграционного права и виз, потому что если для студентов существует единая студенческая виза и процесс ее получения Да. относительно прост, то есть, как правило, здесь даже не нужна юридическая какая-то помощь на данном этапе, она нужна чуть позже, когда вы заканчиваете обучение, и там есть развилка, какие визы получать, Мгм. то по найму существует несколько вариантов в зависимости от конкретной ситуации, соответственно, подающегося на визу. И нет некой универсальной рабочей визы, как я слышу зачастую вот это заблуждение от клиента. Самая популярная опция — это виза салярье, то есть рабочая виза в ее классическом понимании. Ее разновидность — это travailleur temporaire, то есть по сути одна, но разница между этими двумя видами — это вид контракта. CDD по-французски — это срочный договор, тогда это travailleur temporaire, или CDI — это бессрочный трудовой договор, и он дает право на виза салярье. Соответственно, для этих виз нужно получить оффер от французского работодателя, заключить вот один из этих договоров, которые я назвала, CDD или CDI. И самое сложное, как раз из-за чего работодатели зачастую очень неохотно нанимают иностранных кандидатов, это получить разрешение на работу. По-французски это называется autorisation de travail. У этого разрешения на работу есть несколько этапов. В частности, работодатель должен пройти тест de marché, такой некий
тест на рынке труда, он должен открыть эту вакансию на биржах труда во Франции, подождать минимум 3 недели. Если никто не откликнется, хорошо. Если кто-то откликнется из местных кандидатов, он должен будет потом префектуре объяснить, почему он отдает приоритет иностранному специалисту. То есть это целый процесс. После теста де марше вы идете, ваш работодатель подает документы в префектуру, и там префектура может тоже сказать, что да, у вас есть оффер, да, вы прошли тест де марше, но вот эти документы нам не нравятся, и мы все равно не даем вам разрешение на работу. То есть это многоэтапный сложный процесс с подключением различных инстанций на каждой стадии, и не все работодатели согласны идти на это, особенно если это небольшие компании, не крупные корпорации мультинациональные, а какие-то маленькие локальные французские фирмы. Зачастую, как мы с Элиной обсуждали, они даже не знают, что такую процедуру нужно проходить. И то есть сначала они согласны вас нанять, а потом, когда они понимают, сколько сложностей это влечет, они могут отзывать оффер или каким-то Да. образом ухудшать, там, не знаю, ваше предложение, ваш оффер и, условно, зарплатные ожидания. Соответственно, вот эта виза салярье, рабочая виза, влечет бюрократические проблемы, лишние расходы для работодателя, взаимодействие с иммиграционными органами во Франции, задержку сроков и отсутствие какой-то гарантии от префектуры, что она выдаст это разрешение на работу, то есть лишние риски. Соответственно, этот путь, он иногда на этапе иммиграционных процедур может встать и застрять. Есть альтернативные опции, конечно, которые намного лучше. Это тот же паспорт Таланта, про который мы говорили, но они более специфические. Например, если идти по паспорт Талант salarié qualifié, Это вот моя виза как да, раз была, да. квалифицированный сотрудник в переводе с французского, то тут необходима либо французская магистратура обязательно, причем вуз должен быть аккредитован Министерством образования Франции, либо это найм через Jeune Entreprise Innovante, по-французски молодое инновационное предприятие, и чтобы его признать таковым, нужно пройти одобрение Министерства экономики, либо это то, что Элина тоже упоминала, внутрикорпоративный трансфер, это будет вид salarié en mission, то есть это либо внутригрупповая мобильность, если вы из компании, условно, там, в США, в Канаде, в России, переезжаете в рамках той же группы компаний во Францию, либо второй вариант, если ваша компания иностранная открывает филиал во Франции и перевозит вас туда. Для всех этих видов, которые я перечислила, есть общий зарплатный порог. Он составляет 39 582 евро в год. Ну, округлим 40 тысяч евро в год. Это, в принципе, довольно высокая, да, ведь зарплата. Я здесь хотела упомянуть, что как раз я эту визу получала в 2018 году, и тогда порог был 38, а потом они сделали 43, и в Да. этом году они снизили. И вот то, что они снизили с 40-30 до 39, показывает, что они все-таки делают какие-то демарши, да, жесты по упрощению найма иностранцев, поэтому я считаю, что это хороший сигнал. Да, это действительно хорошая реформа. Они не столько снизили, сколько униформизировали, потому что для каждого вида был свой порог, никто не понимал, как работает. И, наконец-то, прошлым летом это все было униформизировано. Сейчас мы ориентируемся на 40 тысяч евро в год зарплатный порог, но при этом все равно нужно подпасть под одно из условий, один из критериев, которые я вам озвучила. То есть либо магистратура во Франции, либо Jeune Entreprise Innovante, то есть некий стартап, инновационное предприятие, которое вас нанимает, и либо это внутрикорпоративный трансфер. И здесь я хотела тоже добавить, что как раз вот эта зарплата, кто на нее может претендовать во Франции. В целом есть такие гриды, да, и вы можете посмотреть исследования разные, кто на какой специальности в среднем получает. То есть здесь, безусловно, что-то зависит от ваших способностей переговаривать, повышать зарплату. Это возможно, но это не такой разброс, как в некоторых странах. То есть здесь все достаточно четко. И вот эти 39-40 тысяч евро в год– это зарплата, на которой может претендовать выпускник высшей школы. Хотя они средние указывают сильно выше, вот в реальности это вот как раз реальность. Да. Но если речь идет о непрестижных вузах, то там как раз-таки сложнее получить эту зарплату. Поэтому мы возвращаемся к мысли, которая была в самом начале, да, как только вы выбираете самые лучшие топовые программы, после которых вы можете получить лучшие зарплаты, соответственно, получая паспорт талант, который на 4 года, и где работодатель не должен доказывать, что вы лучше, чем французский, Да. это лучше, чем виза салярие, и, соответственно, с этой 4-летней визой вам не надо каждый год ходить в префектуру, продлевать, и после вы просто уже получаете гражданство. Да. И вот в этом, когда он говорит, что сложный путь в начале, да, вот это все пройти, но потом, с точки зрения документов, уже более логично. Да, я полностью согласна, что вот эта инвестиция на старте, возможно, инвестиция в карьерного и образовательного консультанта, инвестиция в, может быть, иммиграционный какой-то консалтинг тоже, чтобы узнать, как вам поступать дальше, она окупается в разы
впоследствии, потому Абсолютно, что да. иначе потом приходится немножко вслепую ориентироваться, а что мне делать дальше, чтобы остаться, как мне получить оффер на такую сумму, когда у меня образование не совсем дотягивает и так далее. Ну и чтобы завершить обзор виз, которые доступны работникам по найму, помимо вот этого паспорт talent salarié qualifié, то есть квалифицированный работник с его тремя категориями, которые, я еще раз повторю, не требуют разрешения на работу, да, как рабочая виза, у нас есть еще заветная European Blue Card, или по-французски Carte Bleue Européenne, переведем это как голубая карта Европейского Союза. Она проще в получении, у нее единственное сложное, наверное, условие – это зарплатный порог. Сейчас он составляет, я себе даже отметила, 59 373 евро в год, округлим, опять же, чтобы было проще, до 60 тысяч евро в год. И из образования тут нужно минимально иметь бакалавриат, то есть магистратура не обязательно, либо это можно компенсировать 5 годами опыта работы в соответствующей сфере. Ну, и основная сложность тут, как вы, наверное, догадались, это получить такой оффер за 60 тысяч евро. Это действительно на рынке труда во Франции одна из самых... Это хорошая очень Да, зарплата, да. Может быть, да, в зависимости от того, где вы живете, вам кажется, что это немного, но для да. Франции это очень хорошая зарплата. Да, это уже скорее для senior позиций или хотя бы медлов на сленге. И, конечно, это не для всех сфер даже свойственно. То есть это скорее IT, финансы, инженеринг, что-то такое более квалифицированное и требующее действительно хорошего образования. И здесь я думаю, что можно упомянуть такой бонус, что если, например, вы переезжаете парой, то если одному Да, один партнер получает эту визу, другому автоматически дает, да, и очень часто у нас такие, я переехала сюда, потому что у меня талантливая жена, или я переехала сюда, потому что талантливый муж, работает в обе стороны, поэтому если это, например, ваш семейный проект, вы можете посмотреть, у кого больше да. шансов, и партнер автоматически, то есть, соответственно, да, вам нужно будет здесь искать работу, но будет уже вот эта виза, и, соответственно, процесс будет сильно проще. Полностью согласна. Это свойственно для всех видов паспорта таланта, то есть не только Blue Card, но не свойственно для визы Salarié, рабочей визы. К сожалению, она не распространяется на семью, и тут нужно думать над стратегией переезда также для супруга. Да. Я хотела еще здесь добавить, что очень важно, ну вот я считаю, что мы все должны критически мыслить, и это все наша ответственность, да, поэтому почему, например, консультирование для меня и миграционное в том числе, это лучшая стратегия, потому что вы приобретаете знания, и стратегия адаптирована под вашу личную ситуацию, эти знания с вами остаются. То есть, знаете, есть некоторые, например, такие мысли, что ну вот я это делегирую, я плачу, сделайте за меня, я не хочу этим заниматься. Да, может быть, вы не хотите этим заниматься, но если вы не будете понимать, что у вас происходит, да, почему, например, это так, вам потом будет вам же с этим жить. И про визы, например, очень важно как раз-таки понимать, какие у вас есть варианты, чтобы вы даже иногда работодателю могли это Да, объяснить, потому что сколько кейсов, что даже большие компании, хорошо, там, крупные, совсем мультинациональные, которые привыкли с этим работать, у них это все поставлено на поток, они знают. Но если, например, вы хотите работать в стартапах, и в стартапах очень классно работаете, там такие же зарплаты. То есть я, например, прошла этот путь и рекомендую, если вам нравится вот этот дух стартапов. Но очень часто эти компании, которые не понимают, что с этим делать, и они сами могут совершать какие-то ошибки, или наоборот, они могут не знать, что им не нужно доказывать, что вы лучше, чем местный кандидат, если вот это да. entreprise jeune innovante и так далее. И я сама в своем личном опыте, и мои клиенты, мы рассказываем компаниям, что вот, смотрите, вот такая процедура должна быть, потому что в любом случае нам нужно работать больше, чем им, если мы здесь хотим остаться. Да, у меня даже был случай, когда мне компания говорит, ну, ты сделай контракт, мы подпишем. Я такая, окей, ты уже контракт должна сама сделать. Но это такая крайность уже. Но просто к тому, что вот эти знания, они действительно вам потом в долгий срок. Из какой визы потом, как вам нужно Да. менять статус. Потому что это вот такая головная боль, и на всех этих форумах, и в Да. социальных сетях это обсуждается, поэтому я прям очень вам рекомендую понимать и вникать в то, что происходит в вашей жизни вот в плане документов, образования и карьеры. Да, совершенно верно. Иногда работодателю даже проще немного повысить зарплату до этих 40 Да, тысяч евро в год, чем идти через разрешение на абсолютно. работу, затягивать сроки. То есть это, как правило, занимает от 3 до 6 месяцев. И если кандидат нужен уже на месте, то работодатель не готов терять это время и легче потратить. А может быть, они просто Да, не знают, что вот это 1000 евро, условно, да, которые не хватает до порога, действительно облегчит всем жизнь, и это будет да, ваша задача им, например, это рассказать. объяснить. Да. Совершенно верно.
Давай тогда еще затронем LinkedIn, Да. наша последняя часть обсуждения, которую мы немножко упомянули в ходе дискуссии. Расскажи, пожалуйста, я знаю, что ты сейчас много работаешь с LinkedIn и прокачиваешь его для своих клиентов. Почему это сейчас так важно и какие возможности дает активный профиль на LinkedIn? Это не только сейчас. LinkedIn всегда был важной частью профессионального развития в целом, потому что в LinkedIn сейчас больше 1 миллиарда пользователя, и это самая большая профессиональная соцсеть. Для меня LinkedIn — это, очень важный инструмент, который может работать на разных этапах. Кто-то говорит: "Ой, мне рано, ой, я не понимаю, ой, там надо что-то постить каждый день". Очень есть много мифов. Но вот конкретно я использовала LinkedIn, когда искала стажировки, потому что, соответственно, в LinkedIn вы можете найти профессионалов из самых разных компаний, которые вас интересуют, написать им напрямую. Ответит, не ответит — это тоже большая тема. Вот. Но в целом вы можете дотянуться, вы можете посмотреть, какой бэкграунд, как это по-русски, Да, да. опыт у людей, которые работают в этих компаниях, да, какое у них образование. Я через LinkedIn также, когда уже сама была Head of Marketing в образовательном стартапе, LinkedIn вообще меня спас, потому что у меня ушел стажер в летнее время, это вообще самый мертвый сезон, я через LinkedIn нашла себе кандидата, с которым мы не просто его взяли на стажировку, а потом еще год работали, и до сих пор у нас с ним классные отношения. Через LinkedIn я ищу бизнес-партнеров, сейчас ко мне через LinkedIn в том числе приходят клиенты. И, конечно, я развиваю свой нетворк и в целом повышаю видимость раньше себя как профессионала в маркетинге и growth-хакер, а сейчас уже как предприниматель. Через LinkedIn мне приходили приглашения на собеседование, причем еще это было в 2016 году, когда я еще была только выпускником. И я в 2021 году сделала свой первый курс по тому, как искать работу через LinkedIn, и на самом деле у нас были очень классные результаты сразу, потому что действительно, оптимизируя страницу, наши выпускники стали получать приглашения на собеседование и даже офферы. Вот у нас Александра, например, она оптимизировала профиль и получила в течение 2 месяцев 5 офферов. Это было 4 Вау. в Франции, 1 в Бельгии, в сфере консалтинга и проект-менеджмента. И когда у тебя на руках 5 офферов, ты уже выбираешь. Да, Александра к тому моменту, она уже училась во Франции, у нее был опыт, но тем не менее. Был случай как раз-таки, когда девушка не жила во Франции, в энергетическом секторе, она оптимизировала свой профиль, рекрутеры ей стали писать, потому что ее страница стала видима, тоже прошли собеседование. Это вот как раз был кейс, когда сделали паспорт талон салярие квалифие. Даже рекрутеры могут писать студентам и выпускникам, потому что нужно понимать, что ситуация на рынке труда сложная, кандидатам сложно найти работу, но когда ты говоришь с рекрутерами, хантерами, 80% из них говорят, что нам сложно найти подходящих кандидатов. То есть в целом не происходит матч на рынке. Поэтому так же, как вы мучаетесь и вам сложно найти работу, так же компаниям сложно найти хороших кандидатов. И LinkedIn для вас — это возможность быть видимым. То есть там очень важно оптимизировать свою страницу по ключевым словам. Очень важно быть активным, то есть это взаимодействовать с другими людьми, расширять свой нетворк, взаимодействовать с контентом, с профессиональным, лайкать и комментировать. Да, это не просто котики в Инстаграме, а это действительно ваша возможность быть видимым в профессиональном сообществе. И, может быть, кто-то увидит просто ваш комментарий, зайдет на вашу страницу, поймет, что вы тот кандидат, которого они ищут. Поэтому я очень призываю всех пользоваться LinkedIn, в зависимости от того, из какой вы страны. Я знаю, что в некоторых странах он не активен или, может быть, работает не так эффективно, где-то он запрещен. Но если вы хотите профессионально состояться во Франции, то LinkedIn нужно развивать еще до того, как вы переезжаете. И я понимаю, что это может быть не очень очевидно, поэтому, собственно, мы проводим и вот онлайн-курсы, и я провожу личное сопровождение, да, как быть понятным на местном рынке. То есть не просто заполнить, а как позиционировать себя. То есть вот это иногда самое бывает сложное, что у нас очень много разного опыта, и мы все это тут напишем. Нет, здесь важно, чтобы у вас было четкое позиционирование, есть много разных технических секретов. И если хочешь, мы можем нашим зрителям подарить диагностику. Я подготовила PDF-диагностику, в которой вы можете посмотреть вообще, в каком состоянии находится сейчас ваш LinkedIn, и уже понять, какие первые шаги вы можете сделать для того, чтобы его оптимизировать. Потому что вне зависимости от того, вы приезжаете студентом, опытным специалистом, вы приезжаете через бизнес, вы приезжаете по семейным обстоятельствам, LinkedIn — это вот точка входа в нетворк. Даже если вы еще пока никого не знаете, вы можете это сделать. Поэтому если вот есть одна мысль, которую я хотела бы, чтобы вы вынесли для себя из этого видео, что очень важно развивать нетворк, и LinkedIn вам в этом сильно помогает.
Да, ну и про стратегию переезда, конечно, не забывайте, если дело касается Франции. Спасибо огромное тебе за твои советы и все инсайты и экспертизу, которые ты нам сегодня привнесла в эту дискуссию. Я с удовольствием оставлю под описанием, точнее, в описании под этим видео ссылку на диагностику, как ее можно получить. Мы все объясним в описании. И чтобы завершить нашу дискуссию, я тогда хочу от всей души порекомендовать Элину как образовательного и карьерного консультанта, ее команду Tell Me Panda. Если вам нужны как раз наши консалтинговые услуги по визам и иммиграции во Францию, то Beyond Borders будет очень рада вам помочь, наша команда и я в том числе. И надеюсь, до новых встреч. Пишите в комментариях, какие еще темы вы бы хотели, чтобы мы обсудили про иммиграцию. Спасибо большое, Валерия. Всем большой удачи. Мы в вас верим, у вас обязательно все получится. Будем рады вас сопровождать на этом французском пути. Да, всем удачи и до новых встреч. Пока! Пока!